Для того, чтобы определить первоисточник, нужно сначала узнать и исключить то, что уже пациентка делала. Даже то, что она применяла, уже может сказать нам о многом, был эффект, не был эффект, как результат подтолкнуть тому или иному диагнозу. Я вам щиро дякую за цю відповідь. Я також нагадую усім нашим глядачам, що для вас продовжує працювати форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання усім нашим експертам. Форум, як завжди, знаходиться на сайті телеканалу Тоніс. і Для вас працює цілодобово. Будь ласка, пошіть нам. Так, перше запитання на сьогодні. Люда, уважаємо євгені Світлана. Правда ли що презервативи не від всіх генетичних заболівань? Ну, є певний Світлана. Я думаю, що на це відповість пан Олександр. Очень хороший вопрос. Я бы ответил на него так. Презерватив в большинстве случаев защищает от подавляющего большинства нереческих заболеваний. Но технические всякие моменты бывают. Ну, например, в процессе полового акта презерватив может порваться. Второе. Несоответствующий размер презерватива или он неправильно одет. Ну и третье, это те заболевания, которые могут передаваться не исходя из слизистой на слизистой, а скажем, промежность на промежность и тому да. подобные вещи. Поэтому я бы ответил так. Презерватив защищает не от всех болезней, передающихся половым актом, но он защищает 95-9% от всех болезней, которые передаются половым актом. Не соглашусь. Потому, я, я сейчас объясню почему. Многие просто считают, что презерватив это панацея. Отдел презерватив, и ты уже как бронежилетие защищен от всего на свете. Да. Размер микропор презерватива составляет приблизительно 5 микрометров. Если мы говорим про вирус папилломы, если мы говорим про вирусные вообще внутриклеточные организмы, это измеряется ноль и, и запятая там, в третьей, в четвертой степени. Поэтому, к сожалению, вот э, если мы говорим, конечно, про гонорею, трихомонады, про но ну, про эти современные. Ведь это не панацея. Может быть, э, понимаете, у нас молодежь так, э, на там, сын, тебе презервативы и делай ты что хочешь. Ну, мне кажется, это неправильно. Не соглашусь. А если зараз Дело мы сейчас что... скажем, да. что и презервативы не помогают, то молодежь, они не, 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 не помогают. Я, Я не на говорю на самом... о том, что это не панацея. Ну, Нет, а... э, риск бывает э, в жизни каждого, мы ходим по улице и могут кирпичи летать, понятно. Но есть тенденции. Я вам хочу сказать, что презервативы это не просто а, какое-то а, изделие из резины. Презервативы это комплексное изделие, в которое включает и антисептические средства, и средства, которые как раз вот эти поры э, купируют и убивают антиби... э, скажем, антисептик, и тот же вирус, и те же э, микроорганизмы, которые попадают. Поэтому э, я вам так отвечу. По статистике, это доказательная медицина со всего мира. Презерватив в 95-96% защищает от э, заболеваний, передающихся половым путем, связанных именно с той частью, которую презерватив закрывает. Айтон младший, я прошу прощения, я еще буквально секунду. Я почему так этот вопрос затронул? Потому что у нас мы не говорим про качество презерватива. Вот в чем проблема. Презервативы нельзя покупать в ларьке или а вот это я вот вопрос. нет как раз вот я об этом то хотел сказать вот то что вы сейчас сказали мы говорим о тех презервативах которые в аптеке Без у условных. которых нет, есть абсолютно вот так. о Все. чем Таре согласен с вами я вообще считаю что такие вещи э, должны действительно продаваться в тех учреждениях где есть четкий налаженный контроль со стороны Министерства здравоохранения, со стороны соответствующих государственных контролирующих органов, дабы быть уверенным в качестве э, этого изделия. Это связано и с презервативами, и с антисептиками, и с другими вещами, которые вам пригодятся для того, чтобы предохранить себя от заболеваний, передающихся половым путем. А еще лучше быть уверенным здоровье и и, мишей, и, тей, и заниматься сепцией. А еще иметь единого партнера, каким больше никого не треба. Заканчиваем программу. Доброе еще одно запытание из нашего форума. Так, пыши нам жора. Как раз в этот отпуск пять дней назад имел случайный половой контакт без презерватива. Существует ли хоть какая-то защита от венерических заболеваний, кроме презервативов? Слышал, что существует протирание тела и половых органов раствором марганцовки после полового акта. Несколько уменьшает вероятность заражения, но сомневаюсь, что действует. Очень хороший вопрос. Я отвечу на него абсолютно просто и доступно. Не всякий контакт, даже с человеком, который имеет венерическое заболевание, обязательно в 100% случаев приведет к, вам, к тому, что вы заразитесь этим заболеванием. И это связано с тем, что для того, чтобы человек заразился э, венерическим заболеванием, должно попасть определенное количество возбудителя. Если количество возбудителя, которое попало на слизистую, недостаточно, а при этом еще и ваш иммунный э, ответ, ваша иммунная система, особенно местная, достаточно сильная, то вы можете спокойно убить этот э, микроорганизм и не заболеете. Это первое. Второе. Как результат того, что к вам попадает источник инфицирования, в данном случае, э, скажем, какой-то э, ганокок или, там, я не знаю, вирус, любое механическое удаление его приводит к тому, что уменьшается количество, и тогда то, что я сказал раньше, начинает работать. Человек не заражается. Поэтому, естественно, просто после любого полового акта, если есть риск, вам нужно механически удалить все, что там было. Принять душ, помыть хотя бы банально с мылом, это в разы, в разы, 30-40%, может даже больше, э, уменьшает риск того, что вы заработали. Ну и, конечно, на сегодняшний момент марганцовка тоже может быть, но ею можно сделать ожог, я бы не рекомендовал это Боледим. делать. а на, Я не хочу и не буду называть марки торговые, я хочу сказать целое направление. В аптеке очень большое количество всевозможных антисептиков, которые можно и нужно применять для того, чтобы в таких случаях попользоваться. Но я не рекомендовал их точно так же, как и мыло антисептическое, пользоваться регулярно, ибо эти препараты, кроме пользы... Когда они могут убить микробы, которые могут вызвать заболевания, могут убить и здоровую флору. В результате это тоже получается. Самое да, главное, это не исключает проблема. презерватив. Это, Нет, не исключ... исключает. это не исключает презерватив. Абсолютно сами самое. Давайте еще одно запитание. Так, пишет нам Святослав. Правда ли, что если непосредственно перед половым актом, сделать себе укол? пенициллина, то практически любое венерическое заболевание излечивается гораздо быстрее и без осложнений, а то и вовсе не пристает. Что Неправда. У меня второй вопрос, как часто вообще у этого молодого человека половая жизнь? Неправда. Если каждый раз колоть пенициллин. Во-первых, не факт, что вам пенициллин поможет именно от того заболевания, которое вы можете получить при половом контакте. Это первое. Второе. А какая радость от секса, если человек перед этим постоянно должен э, видеть себя уколом? К сожалению, нам, дерматологам, приходится сталкиваться с достаточно Такое бывает, а, разнообразного рода контингентом пациентов, которые занимаются самолечением. А это то, то и -то интернет, самолечение. Да. да. Все да. из да. того. Нельзя. Нельзя, потому что, во-первых, доза может быть нет. А второе, самое противное, то, что вы можете, то, что я вам говорил, на фоне пенициллина затянуть инкубационный Смазать период вот эту вот и да и она потихонечку перейдет из острой формы сразу украинческое. Угу. Э, дякую. Тут еще э, было интересное запитание. Пыше нам Лариса. Вчера мой парень обнаружил у себя в районе половых органов каких-то маленьких существ, такого матового белого цвета, с шестью ножками наподобие краба. Что это за жучки? Одного он нашел на ноге, ниже колена. Еще трое сидели в области половых органов и будто бы присосались к коже. Что это за чудо такое? Ну, мы знаем, что это за чудо. Ну, на самом деле ответить на это может только микробиолог или человек. А может, а данном она су... она, а предположить, в данном случае так. зоолог может быть, я не знаю, потому что мы не знаем, где был а этот человек и что шутка, может он рыбалки а... был или еще а что Это есть, может быть все, что угодно. <свят> Безусловно, нужно обратиться к дерматологу, который проведет анализ. И если это действительно так, потому что очень часто бывают как бы, ложноположительные вещи, человеку кажется, что там какие-то микроорганизмы простые, а это просто, скажем, какие-то частички эпителия или еще что-то. На это ответить может только профессиональный лаборант и профессиональным методом подготовленные предметные стекла, подготовленный материал для того, чтобы посмотреть, что это такое. Uh -huh. То есть я вам тоже рекомендую обратиться к дерматологу, и эти вопросы будут сняты. И носить с собой такую зоологию, такой а так все Безусловно, на сегодняшние средства позволяют, если даже лобковые вши, это лобковые уши или что-то буквально за пару сеансов убрать да. это и забыть, mm -hmm. что это было уже. А краще що работать и профилактику. Самое про профилактику. дивіться наш наступный сюжет.